Добрый день, друзья! Сегодня я нахожусь в Ессентуках. Хочу показать вам кафе «Костер», где готовят вкуснейшие пиццы в помпейской печи. И повар Максим любезно согласился показать весь процесс приготовления пиццы пепперони и маргариты. Маргарита, классика. Тесто у нас выдерживается 2 дня в холодильнике. Да. Замешиваем тесто и формуем его и оставляем в холодильник на 2 дня, чтобы оно подошло, было пышно, красиво. Подсыпаем под пыл и начинаем его. Лишний подпыл стряхиваем. Можно и на руках его потянуть, после того, как раскатали. Пицца пепперони на красном соусе, томатный красный соус, в состав идет чеснок, базилик, оливковое масло. Посыпаем сухой приправой орегано, поливаем оливковым маслом. Подсыпаем под пыл, чтобы проще на лопату закинуть. Пицца пепперони отправляется в печь, где готовится при температуре 360 градусов около 3 минут. В этом и заключается весь секрет вкуснейшего приготовления пиццы на углях в помпейской печи. И вот наша пицца готова. Максим достает ее. И пока она еще горячая, ее нужно разрезать на порционные кусочки. Цены на пиццу приемлемые. От 300 до 600 рублей. Вот такую аппетитную, красивую, с неповторимым ароматом и легким дымком приготовил наш повар Максим. Пойдемте пробовать! Тесто тоненькое, легкое и воздушное, а кусочки просто тают во рту. Очень вкусно! Спасибо, Максим! Кафе «Костер» предлагает большой выбор блюд из рыбы и морепродуктов. Я пробую тайский суп том-ям на основе кокосового молока с добавлением пасты том-ям и морепродуктов с грибами. Отварной рис добавляется при желании, чтобы нейтрализовать остроту блюда. Очень насыщенный вкус с легкой приятной кислинкой, очень вкусно. Азиатский салат с хрустящим баклажаном. Необычное сочетание плюс хрустящий баклажан. Блюдо на 5. В кафе есть бар с различными напитками и травяными чаями. Уютная обстановка, приятная музыка и гостеприимный персонал помогут вам приятно провести время. Кафе «Костер» 5 из 5. Рекомендую. За более подробной информацией обращайтесь по телефонам в ссылке описания. Друзья, смотрите наши видео, если нравится, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Обзор провела Галина Веклова. До новых встреч!